Столкнулся с проблемой. В машине при заведенном двигателе сабвуфер стал гудеть в такт двигателю. Чем выше обороты, тем сильнее гул. В интернете наткнулся на несколько видео, где рекомендуют замкнуть проводком минус на тюльпанах с минусом на корпусе магнитолы. Ну, это все колхоз. Лучше, конечно, сделать так, как оно было по заводу. А проблема вся оказывается вот в чем. Есть тут такая дорожка, которая соединяет как раз таки корпус магнитолы с минусовым тюльпаном. Вот такая она должна быть. А здесь случился обрыв дорожки. Нужно просто напаять между ними перемычку, и все. Если их прозвонить, то будет видно, что вот эта часть дорожки отвечает за корпус, на тюльпанах нет контакта. А вот эта часть отвечает как раз таки за все тюльпаны. А на корпусе нет. Если ее замкнем, будет то же самое, что колхоз с проводками. Это магнитола JVC. На других марках расположение этой дорожки может быть немного другое. Но в любом случае искать нужно что-то похожее на это. Все, перемычка напаяна. Вот такая получилась перемычка.